describe certain specific который представит вас новому поколению читателей, и где будут описаны аспекты того, что они могут найти в остальных ваших книгах. And I was planning to at least semi-retire at the time. И в то время я хотел, хотя бы частично уйти на пенсию. And we have the holotropic breathwork training that in Russia is now headed by Volodya Maykov here. И мы тогда проводили холотропный тренинг, который теперь в России возглавляет и проводит Володя Майков. And we needed to pass the work to a new generation of trainers, of facilitators. И мы передавали эту работу и право вести эту работу новому поколению фасилитаторов и тренеров. And the training was happening all over the world, in South America, in Mexico, in Australia. И тренинг проходит по всему миру. Here in Russia. И в Южной Америке, и в Австралии, и здесь в России. So we needed a kind of manual for the training. И вот мы написали что-то вроде учебника для тренеров. So this was very exciting. Suddenly a publisher is asking me to write something that we needed anyway for the training. Точнее, мы чувствовали, что нам необходим такой учебник. И вдруг, великолепно, редактор запрашивает именно то, что нам нужно для тренингов. So I wrote the book. И вот я написал книгу. And gave it a very deliberately provocative title, Psychology of the Future. И я специально дал этой книге очень провокационное название. Она называлась «Психология будущего». But at the same time, it really reflects my true belief. И в то же самое время она отражает мою истинную подлинную веру, That if we study systematically что если мы систематически исследуем these different states that we talked about as holotropic states, вот все те различные состояния, о которых мы говорили, и которые мы назвали холотропными состояниями, that it would radically change thinking in psychiatry and psychology, both theory and practice. То это радикально поменяет категорию мышления и в психиатрии, и в психологии, как в теоретической, так и в практической частях. And that the revolution that would happen would be comparable in nature and in depth and in scope. И та революция, тот переворот, который произойдет вот по своим размерам, по размаху, по глубине, would be similar будет сходным to what the physicists experienced in the first 3 decades of the 20th century. Вот с тем переворотом, с той революцией, которые пережили физики в первые 3 десятилетия 20 века. When they had to move from Newtonian mechanics, когда им пришлось перейти от ньютоновой механики first to theories of relativity and then to quantum physics or quantum relativistic physics. Сначала от ньютоновой механики к теории относительности, а затем к квантовой физике, точнее, квантово-релятивистской механике. And that in a sense it would be a very logical completion of a revolution that already happened in physics. И этот переворот психологии будет как бы логическим завершением того переворота, который начался в науке в целом с физики. See, if you look at history, what happens is that during the industrial and scientific revolution, physics attained enormous status. Потому что, понимаете, если вы посмотрите, что произошло во время промышленной и научной революции, это то, что физики получили невероятно высокий статус. Discoveries were made были открытия, that were changed into inventions that started changing the world. То есть technological inventions. Физики делали открытия, которые затем превращались в изобретения, в свою очередь меняющие мир. And there was tremendous emphasis on reason. И был громадный акцент при этом делался на рациональном объяснении, на рациональном разуме. Actually, for a while, I don't know how many of you know that the temple Notre Dame in Paris, for a while, was changed into Temple of Reason. И, возможно, не все из вас знают, но на какое-то время даже собор Нотр-Дам-де-Пари, собор Парижской Богоматери, был переименован в храм разума. And in this excitement about reason, everything that was not rational was thrown out.
И вот в этом восторге перед рацио все то, что было не иррациональным, начало выбрасываться за борт. And what happened is that it was somehow overlooked that not everything that's not rational is irrational. И как-то в суматохе проглядели тот факт, что не все нерациональное является иррациональным. There are also areas which we can call transrational, transcending the reason. Есть некоторые области, которые можно назвать трансрациональными, то есть области, трансцендирующие, превосходящие рациональный разум. The mystics can think perfectly in everyday life. They have all the rational faculties, and they have something in addition because of the experiences of unusual realities which they have had. Мистики могут прекрасно пользоваться повседневным рассудком, они могут обладать всеми навыками рационального мышления, и при этом у них будет еще нечто, дарованное им необычными переживаниями, необычным опытом, который был у них. Now, at this point, what developed is what Fritjof Capra called the Cartesian-Newtonian paradigm. И в тот момент вот то, что возникло, то, что Фритьоф Капра называет ньютоново-картезианской парадигмой, actually married with monistic materialism, which was not philosophy of either Newton or Descartes. Собственно говоря, это парадигма, которую насильственно поженили с материалистическим, монистическим, то есть подходом, потому что ни Декарт, ни Ньютон не были материалистами в этом смысле. Fritjof Capra is a close friend of mine. И Фритьоф Капра, он мой близкий друг. You know Fritjof Capra, who wrote the book The Tao of Physics. Yeah? Ну, вам знакомо это имя. Это Фритьоф Капра, автор книги «Дао физики». About the convergence of thinking in modern physics and the mystical traditions. Где он толкует о конвергенции, о слиянии того, что открывает современная физика, с тем, что существовало в большинстве духовных традиций. Although yes, telling me here that 5 books by Fritjof Capra have been translated into Russian. Владимир мне подсказывает, что 5 книг Фритьофа Капра были переведены на русский язык. I was invited by him when he was writing the second book, which was called The Turning Point. И вот когда Фритьоф Капра писал вторую свою книгу «Поворотная точка», он пригласил меня. He had a group of about 10 people because this was interdisciplinary book. Поскольку эта книга была междисциплинарной, он пригласил 10 человек. So for a while, he was teaching me modern physics, and I was teaching him psychology. И так получилось, что какое-то время он учил меня физике, а я учил его психологии. And my task in this project И моей задачей в этом проекте было was to study Newtonian mechanics в основном исследовать ньютонову механику. In relation to traditional psychology, в том, как она соотносится с традиционной психологией. And modern physics, quantum relativistic physics, in relationship to transpersonal psychology. И посмотреть, как современная квантово-релятивистская физика соотносится с трансперсональной психологией. And I found something very interesting. И я обнаружил одну очень интересную вещь. And that was that a principal teacher of Sigmund Freud. Это то, что как бы основным учителем Зигмунда Фройда Ernst Brücke Ганс Бриге was one of the founders of a society which was called Helmholtz-Gesellschaft, Helmholtz Society. Он был основателем общества, которое называлось Helmholtz-Gesellschaft, то есть общество Хельмхольц. And the purpose of the society was to introduce the principles of Newtonian mechanics into all other scientific disciplines to make them really scientific. И задачей, миссией этого общества было внедрять основы Ньютонова